Мы потихоньку переходим к созданию уюта в нашей новой мастерской. Пока еще нет чистового пола и стен, решили покрасить потолок, чтобы не возвращаться к этому вопросу, потому что мы делаем это из краскопульта и все очень сильно летит вниз. Огромной радостью для нас стало, что мы наконец-то договорились со строителями и к нам приехали делать стяжку. Мы выбрали полусухую стяжку из-за скорости выполнения работ. Весь объем примерно в 40 квадратных метров нам сделали буквально за 2 часа, и пол сразу ровный и гладкий. И на следующий день мы уже могли ходить по полу. А еще важным событием для нас стала установка окон. В 4 административных помещениях наконец-то появились настоящие окна, которые даже открываются. Стало светло и гораздо уютнее.